И всем привет, ребятки! Вы на канале Мари Тока. Сегодня вложик, как мы поедем в аэропорт и, улетим в Турцию. Вот такой вот вложик будет. Это уже, как я считаю, третий вложик, который я сегодня снимаю. Потому что первый, как я обустраивала домик, летний домик. Второе, это вот вы уже увидите. Я не буду вам все рассказывать. Вот так вот, ребятки. И вы на канале, вы уже поняли, Мари Тока. Вот, это с нами сегодня Саша, все приветики, и Кируся, Кирочка. Вот. Вот, ребятки. Поэтому не забывайте ставить лайки, подписываться на мой каналчик, ведь с вами сложно. А мне очень сильно приятненько то, что наша целька на 100 подписчиков. Вот так вот. А я для вас стараюсь, снимаю разные видосики, чтобы было все интересненько. Завтра я тоже сниму, наверное, 3 видосика. Может, если еще даже 4-й сниму. Ну, я не знаю, ребятки. Вот так вот все. Вот, поэтому я снимаю еще один видосик, и мы уже, давайте-ка ехать уже, как бы. А что у тебя рюкзак его? У меня вроде бы его сейчас не было. Как это он у меня тут? Или нам это еще только что показалось? Да ладно, все, едем уже. Едем с этого места положения. Там что, летало это? Тебе, может, показалось, что ли? Правда, вот эта вся дорога в Турцию, она будет очень сложная. Ага, я уже как бы поняла. Еще надо доехать до этого аэропорта. Ну, ладно. Все, мы должны уже скоро приехать. Мы должны приехать в город, дальше приехать в аэропортик. О, вот тут уже городик. Нас уже встречают. Едем уже. Да, правда, еще долгенько ехать. Ага, пока долгенько ехать, я пойду попью свой любименький лимонадик. То есть, мой любименькую, это, вы поняли, газировочку. Так, где она? Так, открываем. Так, тут у меня есть мой телефончик. А я как раз хочу своей подружке позвонить. Наверное, про лимонадик там же тоже есть лимонадик. Вот, там мы попьем. Так. Так. Надо позвонить, я нашла номерочек. Приветики, подружка. Что ты как бы делаешь? Как бы лежу, так себе не занимаюсь, прям так чем-то. А ты чем занимаешься? Вот я ждала этот вопросик, когда ты меня это спросишь. А мы вот едем в аэропортик и что, поехать в Турцию. Ну, ты мне уже как бы рассказывала. Вот уже ты тоже бы, конечно, бы хотела. А может, мы ее тоже возьмем? Мама, молчи. А что там твоя мама сказала? Это ничего, тебе просто показалось. Короче. Ну, тебе тоже прикольненько, но мне кажется, мы тоже скоро поедем отдыхать. Ну, не знаю, прям так насколько. Понятненько. Я надеюсь, будет домик просто супер в Турции. Ну, ладно, давай пока, подружанька. Ну, пока. Я просто хотела тебе рассказать, куда мы едем. Специально для этого надо было звонить? Ну, да. Понятно. Угу. Так, родители, молчите. Да, окей, мы молчим. Ну, все, пока, подружанька. Ну, пока-пока. Что, я буду за тобой скучать. Я за тобой тоже. Так, родители, я вам устрою, что ли? Я же сказала тихо себя вести. Эх, ладненько. Мы же так не будем, как бы. Угу. Я вас знаю, что как не будете. Так, а я-то тут хочу покушать. Так, что тут есть? Ого, тут есть любименькие мои такие желечки. Хочу. Так. Ну, то есть банановые желечки такие. Просто обожаю их. Очень вкусно. Покушала вкусненько и возьму, пожалуй, лимонадик. Я хотела лимонадик, но у меня вообще газировочка. Так. Теперь налью себе.
Какой же вкусненький лимонадик. Ой. Вообще я обожаю этот лимонадик, но не настолько. Прям так, ну, я не только этот лимонадик люблю. Ну, ладненько, так. Ну, вот это я посмеялась немножечко. Вообще не посмеялась, правда. Ну, рассказала, короче, подружанке моей. Так, может уже полежать. Эх, крутая жизнь у нас. Ладненько, так, поставлю-ка. Как бы. Так, ну, все как бы. Ого, так тут еще можно открыть дверьку, чтобы смотреть. Ты что, странно, быстро закрой. Тебе кому говорю? Сейчас вылетишь, как ракета. Ой, это мы, правда, очень дуло. Извини, папа. Ага, блин, извини. Блин, ладненько. Поставлю-ка свой телефончик. Не, ну, блин, а что? Нельзя, что ли, было? Блин, вообще на меня наорал. Ладно, посплю, что ли, в кроваточке. Вообще прикольненько, то что у нас есть такая прикольненькая кроваточка. Но еще это как бы для родителей. Ладно, пофиг. Так, ты опять там что-то открыла? Да не, я ничего не открывала. Вам уже кажется. Спустя 5 минут. О, так. Мы доехали до аэропортика. Все, можем уже выходить, как бы брать свои манаточки, все вещички и выходить. Так. Пора вставать уже. Так, все. Так, разбудила свою маленькую девочку. Так, да блин. Блин, так, закрываем все. А, нам же тоже надо брать. Так, я беру. Так, так. Так, так. Все. Так, ну я как бы тоже беру все свои вещи. Все. Ну, как бы все, мы можем уже идти. Ну да. Так, все закрываем. Все, выходим. Так. Ага, меня только подождите. Как бы вроде бы мы уже пришли. Наконец-то. Ну да, уже очень хочется в Турцию. Так. Мне кажется, все другие летят в Турцию без детей, а я тут с вами одна такая летаю. Все, мне кажется, хотят в лагерь или не хотят. Ну так. Ну, видимо, мы с тобой будем ехать вот так вот. Ну все, пошлите. Так, здравствуйте. Вам нужны наши паспорты? Вы куда едете? Мы хотим поехать в Турцию. Так, как вас всех зовут? Меня зовут Саша, это Кира, наша дочка, а это старшая, ей будет 15, сейчас ей 14. Это моя жена, ее зовут Кристина. Тогда окей, вы, получается, едете в Турцию. Давайте-ка ваши паспорта, мы позже дадим ваши билетики. Вот так вот. Да, конечно, сейчас дадим. Так, сейчас я дам паспорта наши. Так, подождите-ка чуть-чуточку. Так, так. Ого, сколько у вас всего. Ну, как бы вот так. Так, все. Ну, вот, вот наши паспорта, видите. Окей, мы берем. Так, на фотке вы, да, вы. Так, паспорта тоже. Так, давайте-ка следующий паспорт. Так, это на фотке вы. Так, и следующий.
Тогда, да, вы проходите. Все, давайте-ка билетики берите ваши. Ой, то есть ваши паспорта. Так, и берите ваши 3 билетика. О, спасибо большое. Вы должны будете их позже показать, как бы. Да, мы знаем уже. Вообще, можно было через телефон. Ну, ладно, уже так, значит, будет. Все, ставим билетики. Так, ну, значит, все, можете проходить дальше. Спасибо большое. Так. Вроде бы мы уже наше все поставили. Вот так. Нажмите. Но мы как бы еще вроде бы не опаздываем. Или опаздываем. Через 10 минут будет наш, но я думаю, мы успеем пройти эти все проверки, как бы. Так, ну все, мы должны ставить это, короче, сюда. Так, все, ставим. Так, это... Ой, куда все? Блин, я нечаянно поставила. Так мы вроде бы можем это назад забрать, да? Или это не обязательно ставить? Чемоданы, видимо, не обязательно ставить. Все, давайте-ка. Идемте-ка. Правда, за Турцию мы как бы много заплатили. Да. Ну все. Где проверяющий? Ой, мы тут. Так, ну вроде бы с вашим чемоданом все нормик. Так, окей, значит это и вот это еще. Нормально, нормально. И еще вот это с вот этим. Все, так нормально вроде бы. Но это вещичка. Ну, это все, да, тоже нормально забирается. Вы проходите дальше. Окей. Так. Чемоданчик мой, мама. Бери. Так. Так, как бы забираю. Папа, бери. Все, проходите вот так вот, без чемоданов пока что. Окей. Ничего нету. Так. Теперь в... Так, сейчас дам. Да, вроде бы все нормик. И спасибо большое. Так, еще можно брать чемодан. Так. О, как же меня все бесит. Так, следующая вы, мамочка. Заходите с вашим ребенком. Да со мной, конечно же, все хорошо будет. Да, окей. Ну все, можете проходить дальше. Спасибо. Наконец-то мы прошли уже эти все проверки. Угу. Так, все, так, я беру чемоданчики. Ну все. Так, как бы все. Ой. Наш будет через 5, где-то 3 минутки, 2 минутки, 3 минутки. Подождем пока что. Угу. Так, ну все, мне тоже идти надо, все. Готовенько. Ну, как бы, я, пожалуй, себе что-то прикуплю, ведь у меня есть денежки. Я хочу чего-нибудь сладенького, ведь я взяла только с собой как бы сэндвич. И все. Там, правда, могут покормить, но я все-таки возьму себе. Вот эти вот чипсики. Да, чипсики возьму. Правда, я хотела как бы... Ну, и шоколадочку возьму. Чипсы с шоколадкой, да, смешала. Но это вкусно, да. Это чипсы с шоколадкой. Ну, ладно, пофиг. Ну, ты же все равно этим всем не наешься. Зачем тебе это? Так, можете уже заходить, только билетики давайте. Окей. Так. Еще мы могли на телефоне так показать. Ну, ладно, раздали билетики. Так. Все.
все вроде бы. Пошлите. Вот наши все билетики. Как вас всех зовут и сколько всем лет? Ну, мне кажется, вы уже все взрослые, как бы, да. Я с семьей еду, зачем говорить, сколько лет? Ну, ладно, как вас всех зовут? Меня зовут Кира, меня Кристина, а меня зовут Саша. Вот так вот, как бы. Окей, вы можете проходить ваши вот там вот места, выбирайте. Так. Ну все, наш самолетик в Турцию. Угу. Так, все. Чемоданчики мы ставим сюда. Поставим все. Ну все, как-то. Ага, я тоже все поставлю. Так, меня подождите вы. Так, как бы я поставлю это сюда. Так, и вот это. Все. Я присаживаюсь. Прикольненько, мы сейчас будем ехать. Так, а как же я хочу достать как бы свой телефончик? Так делаем. Так, вот мой чемоданчик. Так, вот он. Ну, вроде бы сам. Но я как бы уже как бы все. Так, вот теперь буду смотреть разные видосики. Все как бы смотрю. Так, вроде бы, о, прикольное видео. Ребятки, типа там что-то есть. Просто мало там экранчиков, только 2. Так, ого, какой прикольный. А, это же еще прикольно, вот это чикири-байн-байн, чикири-байн-байн, музыка рассчитана. Все приготавливаемся, начинается полет. Начинаем взлетать, все присаживаемся. О, мы уже, как, кстати, как летим. Прикольно так. Ни разу так еще не видела. Надо бы сделать селфи. Селфи, говорю, надо сделать. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все. Ну все, шикарно. Пофоткала, сделала разные фоточки. Когда уже будет кушать, интересненько. Ладненько, все вот так вот. Ну, ребятки, на этом мы будем заканчивать наш влог. Вот такой вот самолете. Вот так вот. Ну, и на этом мы будем заканчивать наш вложик, ребятушки. Если вам понравился этот вложик, как мы уже вот тут вот самолетиком будем ехать до Турции. Вот так вот. На этом мы будем заканчивать наш вложик. Кому понравилось, кому не понравилось, не знаю. Не забывайте ставить лайки и подписываться на мой каналчик, ведь вам не сложно. Мне очень сильно приятно, ведь наша целька на 100 подписчиков. Пожалуйста, давайте-ка наберем 100 подписчиков. И, кстати, давайте-ка, даже моя подружка хочет на меня подписаться, но, правда, мне не получается. Давайте-ка вы тоже на меня подписывайтесь. Что вы? Что, жалко, что ли? Давайте-ка, и всем пока-пока, до новых встреч, ребятуськи. Ждите новые разненькие видосики. И давайте-ка ставьте лайки и подписывайтесь. Завтра ведь выйдет еще, наверное, 3 видео или 2 видео, не знаю. Ну вот, всем пока-пока.